интернет. Ставь лайк, если... Открой ротик. Смотри, какой вкусный пирожок. Съешь, как друга прошу. об этом моде, верите, или вообще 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 лайков и много просмотров, я все-таки поиграю в некоторые очень страшные моды в Майнкрафте. Хотя я очень в Майнкрафте, это будет интересно, и ролик начинается, будет музыку. Понимаю, это и есть наше верите. Аж качественная озвучка, не за это жирно. Что это за херня? Догадаться, что это все граф. Этот мод я писал всем друзьям, спрашивал, может кто-то из вас видел. Будет тут, если понадобится. Он больше с собой не таскает, верите? Нет, в инвентаре его нету. А где он? Верите? Деревья существо. Верите? Завтра что-то камня. Спать не ляжет. Окей, у меня есть еда. Чего? Слушай, нет. Нет. Не может быть здесь. Чего? Просто не может быть здесь. Скример. Нет. Я не настолько глупый. Какой человек хороший сделал такую концовку? У меня вот одни добрые слова на уме. Сердце вот остановилось. Оно